ви, на те, що йдуть перед свята, що багато у кожного турбот, багато питань, які ми, звичайно, вирішуємо, семестр у розпалі. І сподіваємось настільки щиро, що з вашого боку будуть сердечні побажання. Сам по себе я технар, не вмію красиво говорити, але скажу по своїй професії. Хотелось бы сегодня рассказать о том, что, что вот на сегодняшний день на предприятии есть профессия конструктора. Я сам по себе конструктор, прошел школу от обычного швеи до главного конструктора. Судьба была нелегкой, потому что надо было одновременно и учиться, и семью поднимать. Ну, дошел до этих вершин. Сейчас творю, возможности есть, слава богу, на сегодняшний день. Не знаю, что будет завтра, потому что время тяжелое. Но, судя по своему опыту, хочу с вами поделиться своими набросками о том, что, что сейчас существует на предприятии конструктора. Зададим себе вопрос. Современный конструктор. Что это за профессия? Анализируя свою работу прошлых лет и работу предыдущих поколений, я пришел к выводу, что профессия конструктора изменилась кардинально. Если мы представим и сравним задачи, которые стояли перед нами лет 30 назад и сейчас, то мы увидим, что в первую очередь в сотни раз возросла ответственность за готовые изделия именно перед конструктором. Как это понять? Работает на предприятии тысячи человек, а такая ответственность лежит на конструкторе. Все дело в том, что работа конструктора расширила свои рамки. Теперь перед ним стоят задачи не только посадка изделия на фигуре. Рыночные отношения и современная динамика жизни диктуют нам новый подход к работе при создании готового изделия. Хотя сегодня мы говорим уже не изделия, а образ. Мужской костюм, которым непосредственно я занимаюсь, требует от меня очень много разнообразной информации. Конструирование, технология, материаловедение, дизайн, информатика, антропология и географическая антропология, маркетинг, социология, психология. И этот список не полный. Каждый день проходит, приходится сталкиваться с множеством информации. Работа современного конструктора в нынешнее время объединяет в себе и дизайнера, и технолога, и в какой-то степени механика, как это нелепо на первый взгляд выглядит. Представим себе, что мода на будущий сезон кардинально, кардинально будет меняться, а оборудование на предприятии не будет соответствовать новым моделям. Кому об этом задуматься, как не конструктор? Современный инженер думает как минимум на год вперед, изучая мир моды. Нужно предугадать из ее разнообразия, что именно будет модно в будущем. Проектируя костюм, начинаем задуматься об оборудовании, какие формы будут изделия, как они будут формоваться на прессах, какие обработки декоративные, технологические, выстегивание, подшивка, минимум клеевых материалов, все это оборудование и технологии. Если мы затронем социологию, то там еще больше проблем мода на ткани, их дизайн и расцветка. Все это надо связать с экономическими и даже политическими аспектами жизнедеятельности населения. Усложняется это тем, что наша продукция распространяется не только в 70 магазинах нашей страны, но и за пределами ее. В странах СНГ, Европы, Азии, США, Австралии, Дальнего Востока. Для каждого региона есть свои не только антропологические особенности, но и социальные и религиозные. Таким образом будет подходить, каким образом будет проходить продажа? Костюм сам по себе – это совмещение поясного и плечевого изделия. На сегодняшний день в магазинах надо создавать законченный образ человека. Выйти он должен из магазина полностью одетыми обутыми. Костюм тесно связан с дополнениями и аксессуарами. Мы должны задуматься, а этот друг требует от него других знаний и умений по маркетологии и рекламе. Над созданием новых коллекций работают совместно дизайн и конструктор. Как коллекция так как коллекция изготавливается на серийном потоке, ведь современные ткани и формы требуют глубоких знаний производства. Судя по всему изложенному, можно представить, что конструктор универсальный солдат. Но без этого всего в нынешнее время нельзя работать и творить. Вернемся к работе непосредственно конструкторской, как мы ее знаем, и проектирование. Без чего современному конструкторам не обойтись? Конечно же, это автоматизация и проектирование. Нам в помощь производители программного обеспечения предлагают уйму помощников. Сегодня существуют потрясающие машины, которые при сканировании лазером фигуры, зашедшего в кабину человека, выдают готовые лекала крови. Программы, которые позволяют, введя линейные параметры человека, получить изменения в лекалах, благодаря которым можно индивидуально выпускать продукцию. Программы автоматического построения конструкции и так далее. Как человек, интересующийся новинками техники, очень много опробировал таких чудес. На выставках, семинарах, даже участвовал в создании автоматического построения брюк. Я пришел к выводу, нельзя заменить человека автоматизацией. В такой сфере, как обслуживание населения, а в частности, создание образа человека. Но нельзя будет работать только овладев всем остальным, о чем было сказано ранее. Изучив всю структуру концерна, начиная от запуска материалов и оборудования, Заканчиваем продажи изделий и создание образа человека. на те, що будуть запитання. Тому що не так, по-перше, не так багато швейних підприємств, міцно, тримаю, які тримаються в нашій економіці, а по-друге, це ж не очень заінтерісувала його жизнь, так вони злагають, і він довірився, довго і искал чоловіка, который мог бы написать книгу о ньому. І он довірився йому, цему чоловіку, і написав Микола Боючі книгу. Михаил Зович лично вам подарит один экземпляр книги с автографом. Я боюсь, чтобы здесь есть экземпляры, которые... Вот-вот Доповнити до історії, як я дізналася про цю книгу. Ми всі виписуємо журнал Ательє, правда? Правда. Mm -hmm. А репортаж про показ колекції е Вороніна читали? Читали. Оце наша буденність, це наше те, що нас замулює всіх. Так? так ось там я прочитала, що в рамках тижня моди. Місяць тому, 16 березня, відбулася презентація цієї книги. Ну, хто ж це, будучи в Києві, да не зателефонує, да не попросить свого вип... двічі випускника нашого училища Михайла Львовича, щоб ця презентація відбулася і для вас. Тому торговий дім Два швейна фабрика Воронів, якщо я помиляюсь. так? Головний офіс підприємства фабрики в торговому домі ці книжки можна придбати, і я вам раджу. Тому що тримати її суцільне задоволення, от, фа, як, швейники, фактурою, ми відчуваємо фактуру дотиком долони. так і зараз від цієї книги йде тепло. І я думаю, щиро дякуючи зараз. Михайлу Львовичу і вам, Андрію, за цей подарунок. Ми всі надішлемо свої найкращі побажання. І головне здоров'я, здоров'я і здоров'я Михайлу Львовичу, тому що він наш профтехівець, він знає кожного практиканта, з якого б училища у нього на на фабриці не були діти. Він знає, пам'ятає по прізвищам. радить, кому ты, а кому не идти в эту профессию. Тому здоровье, здоровья и всего передам. Всем женщинам делают сюрприз. Мы сейчас подготавливаем женские, женские В мае будет открыт первый магазин. Я с мужским магазином женские 54. И мы все приглашаемся на презентацию. Насчет презентации еще рано говорить, но то, что мы там все стоим на ушах, переквалифицируемся, ну вот, дошло до того, что мы начинаем создавать женский образ. Как же мужчина без элегантно, модно, одетый, красивый, конечно. Нам сложно, но и с другой стороны легче, потому что... У нас в мире, можно сказать, есть единицы предприятий, которые могут сделать добротную женскую дежурку. Причем потому что отличие технологии мужской и женской колоссально. Если где-то можно, скажем так, схалптурить в женской, схалтурить немножко, пресса не надо, утюжком под утюжком, то в мужской это недопустимо. Поэтому на основе... Мужской технологии, создать женское, это было бы очень хорошо. И я думаю, что женские, женщины Украины очень этого ждут. Во всяком случае, очень много отзывов было и все время Михаил просит, когда же, когда же. Сейчас в данный момент мы создаем 10 моделей, которые будут в магазине. Сейчас мы начинаем работать с, непосредственно с, с администрацией президента. Будем одевать с, женщин. С, да, с, да, с, да. Потому что там очень много женщин. Соответственно, конечно, и мужчины. Вот так начинаем да. работать. Но в нашем лице, я думаю, я уверена, вы имеете хороших продвигать рекламу, да? Как это правильно сказать? Проклинить. Проклинить. Да, да. Прошел гость, женщина. Смотрите, Есть сейчас, час, користуючись тем, что Андрей сейчас с можно, да, можно задавать вопросы, суто технические, если они появились для вас. Я преподаватель конструирования и люблю мужскую одежду. Вот. Хотела бы задать вопрос. У Воронина есть жилетный метод построения, да? Используйте вы где-нибудь этот метод. Посмотрите. И можно ли его книгу достать вот эту? Спасибо за вопрос. Значит, тиражи, да. И ее достать это просто нереально. Мы, да. Но я вам могу сказать, что если ваши ученики попробуют поковыряться в интернете, они обязательно найдут в электронном виде. У это. меня есть брошюрка маленькая. Не маленькая брошюрка, а именно вся книга в электронном не виде. Нет. Есть это в интернете. И <как> даже на российских сайтах. Людям интересно. По поводу самого метода. Все, что мы сейчас делаем, и то, что мы сейчас принимаем индивидуальные заказы в своих магазинах по костюмам, все это основано, вся наша работа на этом методе. Сам метод сейчас уже немножко пережился. Сейчас немножко другие, другая тенденция, даже моды. И она изменила эти критерии. Но сам подход работы, как работать, и вот приемы, которые основаны на этом методе, они существуют и будут жить. Потому что основа этого метода это прямоугольники, которые начинают работать при разрыве. То есть нет точки сироты. Не существует. Допустим, вот мы и говорим о деле пиджак на человека и говорим о том, что вот у нас зажато плечо. Допустим, вот так вот да? здесь набегает у нас, вот здесь покрывает, здесь тянет, здесь лишнее. Если мы возьмем и распорим вот эту точку, и просто отпустим плечо, что произойдет? Мы отпустим плечо, но что происходит с грудью, что происходит с углом горловины. Это все не поменялось, и в конечном результате изделие будет неудобно в носке. Может быть, оно декоративно красиво будет выглядеть но в носке, некрасиво. Что же говорит нам закон жилетно-макетного метода? Я уже говорю закон, потому что для нас это и есть константный закон. Разрывая по линии сечения в жилете, меняется полностью положение вот этого вот это вот прямоугольника. Угол горловины забрасывается, поднимается плечо, расширяется. Плечо. Поэтому методы, которые были сделаны и законы, которые были сделаны 30 лет назад, они до сих пор действуют и в моей работе, они первоначально. И вот я об этом сказал в своей, в своей записи о том, что начиная работать со студентами, с молодыми специалистами, я им это все пытаюсь вложить. И если придет к нам человек и будет просто с улицы и начнет просто работать конструктором, то Но я вам скажу так, что книга, она сделана на основе индивидуального пошива. Сейчас мы работаем книгу, о которой мы мечтаем именно техническая, о создании конструкции, технологий, о образе человека, потому что в первую очередь для него можно сказать так, что конструирование технологии это все инструменты для создания образа человека. Первый закон для человека, который создает образ. Если вы видите человека в красивом костюме, с красивыми карманами, воротником, это незаконченный неправильный образ. Если вы видите человека красивого, не замечая костюма, это значит созданный образ.